Итак, ребята, всем привет! С вами Дживан. И сегодня, как и обещал, проведу э, урок, как правильно атаковать лучницами. Я вот только недавно перешел на 8 ТХ, лучницы еще 4-го, хотя есть уже юниты 5. -го. И хилка у меня тоже третьего. По-моему. Или третьего. Да, третьего или четвертого. Но у меня тоже максимально на этой. На восьмой тихал уже. Ищем базу, в которой будет побольше ресурсов. Вот, вот, идеальный пример. Мы, наверное, уничтожим вот здесь вот так вот. Я кинул три, чтобы он не сухуем, потому что просто, короче. Я не знаю, какой идиот так базу построил. Конечно, э -э, фиолетовые лучницы и, и шестой забор, они сливаются и как-то так... Чего ты не Король пошел. Выше забрали. Вот, 48%. И давайте на одну звезду хотя бы. Все, есть одна звезда. Что они еще чуть-чуть наворуют что-то. Забрали мы по 400. 470. 400, 460 и 80 тысяч. И давайте проведем вторую атаку. Мы за эту игрушку на 300. Ну, за этот бой на 300 плюс. И золото взяли немало. Давайте еще одну базу. Нету, нету. Ну блин, какие-то, я не знаю, куда они весь эликсир свои дели. О, вот, опять 500 тысяч. Да, и он полностью весь в коллекторах. Это идеально просто. 800, 800. И давайте вот так еще высушим. Так. Куда еще? И вот так вот сносимся по чуть-чуть 43%. произошла неловкая неудача, но итого мы забрали по 300 тысяч и опять же ушли в плюс. Кубки мне сейчас на данный момент не главное Когда мне будет фулл-стимутиха, я подниму где-то хотя бы кристальную лигу точно. Давайте нас поставим еще. Я хочу на следующий на следующее видео показать, какой ну какими войсками я сейчас основными атакую. Вот они. 25 варваров, 85 лучниц, 10 гигантов, 10 магов, 2 спелла и 1 ярость. Я сниму это видео, когда они приготовятся. Ладно, ребята, всем спасибо. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока.